В один прекрасный летний день дочь графа Мара выбежала, приплясывая из замка. Там она бегала, резвилась, а порой останавливалась послушать пение птиц. Но вот она присела в тени зеленого дуба, подняла глаза и увидела высоко на ветке веселого голубка. «Гуленька, голубок!» — позвала она. «Спустись ко мне, милый. Я унесу тебя домой, посажу в золотую клетку и буду любить и лелеять больше всех на свете». Не успела она это сказать, как голубь слетел с ветки, сел ей на плечо и прильнул к шее. Она пригладила ему перышки и унесла его домой в свою комнату. День угас, и настала ночь. Дочь графа Мара уже собиралась лечь спать, как вдруг обернулась и увидела перед собой прекрасного юношу. Она очень удивилась, ведь дверь свою она уже давно заперла. Но она была смелая девушка и спросила: «Что тебе здесь надо, юноша? Зачем ты пришел и напугал меня? Вот уже несколько часов, как дверь моя на засове. Так как же ты сюда проник?» «Тише, тише!» – зашептал юноша. «Я тот самый Гуленька-голубок, которого ты сманила с дерева». «Так кто же ты тогда?» – спросила она совсем тихо. «И как случилось, что ты превратился в милую маленькую птичку?» «Меня зовут Флорентин», – ответил юноша. «Мать у меня королева, и даже поважнее, чем королева. Она умеет колдовать. Я не хотел ей подчиняться, вот и она превратила меня в голубя. Однако ночью чары ее рассеиваются, и тогда я опять обращаюсь в человека. Сегодня я перелетел через море, впервые увидел тебя и обрадовался, что я птица, а потому могу к тебе приблизиться. Но если ты меня не полюбишь, я никогда больше не узнаю счастья. А если я полюблю тебя, ты не улетишь, не оставишь меня?» – спросила она. «Никогда, никогда», – ответил принц. «Выходи за меня замуж, и я буду твоим навеки. Днем птицей, а ночью человеком. Я всегда буду с тобой». И вот они тайно обвенчались и счастливо зажили в замке. И никто не ведал, что Гуля-голубок ночью превращается в принца Флорентина. Каждый год у них рождалось по сыну, да такому красивому, что и описать невозможно. Но как только мальчик появлялся на свет, принц Флорентин уносил его на спине за море, туда, где жила его мать, королева, и оставлял сына у нее. Так пролетело 7 лет, и вдруг к ним пришла великая беда. Граф Мар решил выдать дочь замуж за знатного человека, который к ней посватался. Отец принуждал ее согласиться, но она сказала ему: «Милый отец, я не хочу выходить замуж. Мне так хорошо здесь, с моим Гуленькой-голубком». Тогда граф разгневался и в сердцах поклялся: «Клянусь жизнью, я завтра же сверну шею твоей птице». Топнул ногой и вышел из комнаты. «О Боже, придется мне улететь», — сказал голубь. И вот он вспорхнул на подоконник и улетел. И все летел и летел. Перелетел через глубокое-преглубокое море. Полетел дальше и летел, пока не показался замок его матери. А в это самое время королева-мать вышла в сад и увидела голубя.
Он пролетел над ее головой и опустился на крепостную стену замка. «Скорей сюда, плясуны!» — позвала королева. «Пляшите джигу, а вы, волынщики, веселей играйте на волынках. Мой любимый Флорентин вернулся. Вернулся ко мне навсегда, ведь на сей раз он не принес с собой хорошенького мальчика». «Ах, нет, матушка!» — сказал Флорентин. «Не надо мне плясунов, не надо мне волынщиков. Милую мою жену, мать моих 7 сыновей, завтра выдадут замуж, и день этот будет для меня днем скорби». «Чем я могу помочь тебе, сын мой?» — спросила королева. «Скажи, и я все сделаю, что в моих волшебных силах». «Так вот, дорогая матушка, тебе служат 24 плясуна и волынщика. Обрати всех их в серых цапель. 7 сыновей моих пусть станут 7 белыми лебедями, а сам я превращусь в ястреба и буду их вожаком». «Увы, увы, сын мой, это невозможно», — возразила королева. «Не под силу это моим чарам. Но, быть может, моя наставница, волшебница Остри, скажет, что надо делать». И королева-мать поспешила к пещере Остри. Вскоре она вышла оттуда, бледная как смерть, с пучком пылающих трав в руках. Она прошептала над травами какие-то заклинания, и вдруг голубь обратился в ястреба. Его окружили 24 серых цапли, а над ними взвилось 7 молодых лебедей. И все они немедля полетели через глубокое синее море. Море так и металось, так и стонало под ними. Но они все летели и летели, и, наконец, подлетели к замку графа Мара, как раз когда свадебный поезд двинулся в церковь. Впереди ехали вооруженные всадники, за ними друзья жениха и вассалы графа Мара, потом жених, а позади всех бледная и прекрасная дочь графа Мара. Медленно-медленно под звуки торжественной музыки двигались они, пока не приблизились к деревьям, на которых сидели птицы. И тут Флорентин Ястреб издал крик, и все птицы поднялись в воздух. Цапли летели низко, молодые лебеди над ними, а ястреб кружился выше всех. Свадебные гости дивились на птиц, как вдруг хлоп, цапли ринулись вниз и рассеяли всадников. Молодые лебеди окружили невесту, а ястреб кинулся на жениха и привязал его к дереву. Тогда цапли опять слетелись в тесную стаю, и лебеди уложили им на спину свою мать, как на пуховую перину. Потом птицы взвились в небо и понесли невесту к замку принца Флорентина. Вот как птицы расстроили свадьбу. Такого чуда еще никто не видывал. А свадебные гости, им только и оставалось, что глядеть, как прекрасную невесту уносят все дальше и дальше, пока, наконец, и цапли, и лебеди, и ястреб не скрылись из виду. Принц Флорентин в тот же самый день доставил дочь графа Мара в замок своей матери, королевы, а та сняла с сына заклятие, и все они зажили счастливо. Сказка «Чудесная рубашка». В некотором царстве жил богатый купец. Помер купец и оставил 3 сыновей на возрасте. 2 старших каждый день ходили на охоту. В одно время взяли они с собой и младшего брата Ивана на охоту, завели его в дремучий лес и оставили там
с тем, чтобы отцовское имение разделить между собой, а его лишить наследства. Иван Купеческий сын долгое время бродил по лесу, ел ягоды до коренья. Наконец выбрался на равнину и на той равнине увидал дом. Вошел в комнаты, ходил, нет никого, везде пусто. Только в одной комнате стол накрыт на 3 прибора. На тарелках лежат 3 хлеба. Перед каждым прибором по бутылке с вином поставлено. И Иван, купеческий сын, откусил от каждого хлеба по малому кусочку. Съел и потом из всех 3 бутылок отпил понемножку и спрятался за дверь. Вдруг прилетает орел, ударился о землю и сделался молодцем. За ним прилетает сокол, за соколом воробей. Ударились о землю и обратились тоже добрыми молодцами. Сели за стол кушать. «А ведь хлеб да вино у нас початы», — говорит орел. «И то правда», — отвечает сокол. «Видно, кто-нибудь к нам в гости пожаловал». Стали гостя искать, вызывать. Говорит орел: «Покажись-ка нам, коли ты старый старичок, будешь нам родной батюшка, коли добрый молодец, будешь родной братец, коли ты старушка, будешь мать родная, а коли красная девица, назовем тебя родной сестрицею». Иван Купеческий сын вышел из-за двери. Они его ласково приняли и назвали своим братцем. На другой день стал орел просить Ивана Купеческого сына: «Сослужи нам службу, останься здесь и ровно через год в этот самый день собери на стол». «Хорошо», — отвечает купеческий сын, — «будет исполнено». Отдал ему орел ключи, позволил везде ходить, на все смотреть. Только одного ключа, что на стене висел, брать не велел. Иван Купеческий сын ходил однажды по двору и усмотрел в земле дверь за крепким замком. Захотел туда заглянуть и стал ключи пробовать. Ни один не подошел. Побежал в комнаты, снял со стены запретный ключ, отпер замок и отворил дверь. В подземелье богатырский конь стоит во всем убранстве. По обеим сторонам седла 2 сумки привешены, в одной золото, в другой самоцветные камни. Начал он гладить коня. Богатырский конь ударил его копытом в грудь и вышиб его из подземелья на целую сажень. Оттого Иван Купеческий сын спал беспробудно до самого дня, в который должны прилететь его названные братья. Как только проснулся, запер он дверь, ключ на старое место повесил и накрыл стол на 3 прибора. Вот прилетели орел, сокол и воробей, ударились о землю и сделались добрыми молодцами, поздоровались и сели обедать. На другой день начал просить Ивана Купеческого сына сокол: «Сослужите службу еще 1 год». Иван Купеческий сын согласился. Братья улетели, а он опять пошел по двору, увидал в земле другую дверь, отпер ее тем же ключом. В подземелье богатырский конь стоит во всем убранстве. По обеим сторонам седла прицеплены сумки. В одной золото, в другой самоцветные камни. Начал он коня гладить, богатырский конь ударил его копытом в грудь и вышиб его из подземелья на целую сажень. Оттого Иван Купеческий сын спал беспробудно столько же времени, как и прежде. Проснулся в тот самый день, когда братья должны прилететь. Запер дверь, ключ на стену повесил
и приготовил стол. Прилетают орел, сокол и воробей. Ударились о землю, поздоровались и сели обедать. На другой день поутру начал воробей просить Ивана купеческого сына: «Послужи-ка службу еще 1 год». Иван согласился. Братья обратились птицами и улетели. Иван купеческий сын прожил целый год один-одинешенек. И когда наступил урочный день, накрыл стол и дожидается братьев. Братья прилетели, ударились о землю и сделались добрыми молодцами. Вошли, поздоровались и пообедали. После обеда говорит старший брат Орел: «Спасибо тебе, купеческий сын, за твою службу. Вот тебе богатырский конь. Дарю со своей сбруею и золотом, и с камнями самоцветными». Средний брат Сокол подарил ему другого богатырского коня, а меньший брат Воробей — рубашку. «Возьми, — говорит, — эту рубашку пуля не берет. Коли наденешь ее, никто тебя не осилит». Иван, купеческий сын, надел ту рубашку, сел на богатырского коня и поехал сватать за себя Елену Прекрасную. А об ней было по всему свету объявлено: кто победит змея Горыныча, за того и замуж идти. Иван, купеческий сын, напал на змея Горыныча, победил его и уж собрался защемить ему голову в дубовый пень. Да змей Горыныч начал слезно молить-просить: «Не бей меня до смерти, возьми к себе в услужение, буду тебе верный слуга». Иван, купеческий сын, сжалился, взял его с собой, привез к Елене Прекрасной и, немного погодя, женился на ней, а змея Горыныча сделал поваром. Раз уехал купеческий сын на охоту, а змей Горыныч обольстил Елену Прекрасную и приказал ей разведать, отчего Иван купеческий сын так мудр и силен. Змей Горыныч сварил крепкого зелья, а Елена Прекрасная напоила тем зельем своего мужа и стала спрашивать: «Скажи, Иван купеческий сын, где твоя мудрость?» «На кухне в венике». Елена Прекрасная взяла этот веник, изукрасила разными цветами и положила на видное место. Иван, купеческий сын, воротился с охоты, увидал веник и спрашивает: «Зачем это веник изукрасила?» «А затем, — говорит Елена Прекрасная, — что в нем твоя мудрость и сила скрываются». «Ах, как же ты глупа! Разве может моя сила и мудрость быть в венике?» Елена Прекрасная опять напоила его крепким зельем и спрашивает: «Скажи, милый, где твоя мудрость?» «У быка в рогах». Она приказала вызолотить быку рога. На другой день Иван купеческий сын воротился с охоты, увидал быка и спрашивает: «Что это значит? Зачем рога позолочены?» А затем, отвечает Елена Прекрасная, что тут твоя сила и мудрость скрываются. «Ах, как же ты глупа! Разве может моя сила и мудрость быть в рогах?» Елена Прекрасная напоила мужа крепким зельем и снова стала его выспрашивать: «Скажи, милый, где твоя мудрость, где твоя сила?» Иван купеческий сын и выдал ей тайну: «Моя сила и мудрость в этой рубашке». После того уснул. Елена Прекрасная сняла с него рубашку, а самого изрубила в мелкие куски и приказала выбросить в чистом поле,
а сама стала жить Змеем Горынычем. 3 суток лежало тело Ивана Купеческого сына по полю разбросано. Уж вороны слетелись клевать его. На ту пору пролетали мимо орел, сокол и воробей. Увидали мертвого брата. Бросился сокол вниз, убил с налету вороненка и сказал старому ворону: «Принеси скорей мертвой и живой воды». Ворон полетел и принес мертвой и живой воды. Орел, сокол и воробей сложили тело Ивана, купеческого сына. Спрыснули сперва мертвою водой, а потом живою. Иван, купеческий сын, встал, поблагодарил их, они дали ему золотой перстень. Только Иван, купеческий сын, надел перстень на руку, как тотчас оборотился конем и побежал на двор Елены Прекрасной. Змей Горыныч узнал его, приказал поймать этого коня, поставить в конюшню и на другой день поутру отрубить ему голову. При Елене Прекрасной была служанка. Жаль ей стало такого славного коня. Пошла в конюшню, сама горько плачет и приговаривает: «Ах, бедный конь, завтра тебя будут казнить». Провещал ей конь человеческим голосом: «Приходи завтра, красная девица, на место казни, и как брызнет кровь моя на земь, заступи ее своею ножкой. После собери эту кровь вместе с землею и разбросай кругом дворца». Поутру повели коня казнить, отрубили ему голову, кровь брызнула, красная девица заступила ее своей ножкою, а после собрала вместе с землею и разбросала кругом дворца. В тот же день выросли кругом дворца славные садовые деревья. Змей Горыныч отдал приказ вырубить эти деревья и сжечь все до единого. Служанка заплакала и пошла в сад последний раз погулять, полюбоваться. Провещало ей одно дерево человеческим голосом: «Послушай, красная девица, как станут сад рубить, ты возьми одну щепочку и брось в озеро». Она так и сделала. Бросила щепочку в озеро, щепочка оборотилась золотым селезнем и поплыла по воде. Пришел на то озеро Змей Горыныч, вздумал поохотиться, увидал золотого селезня. «Дай, — думает, — живьем поймаю». Снял с себя чудесную рубашку, что Ивану Купеческому сыну воробей подарил, и бросился в озеро. А селезень все дальше завел Змея Горыныча вглубь, вспорхнул и на берег. Оборотился добрым молодцем, надел рубашку и убил змея. После того пришел Иван Купеческий сын во дворец. Елену Прекрасную прогнал, а на ее служанке женился. И стал с нею жить-поживать, добра наживать. Сказка «Принцесса Кобра». Жили на свете король с королевой, и родилась у них дочь. Радовался король, радовалась королева, но недолго продолжалось их счастье. Явилась во дворец старая ведьма и превратила маленькую принцессу в кобру, наложила на нее заклятие. Лишь тогда вернется к ней человеческий облик, когда прикоснется она к тельцу новорожденного ребенка. Выскользнула золотая змейка из колыбельки и исчезла. А жил в тех местах бедный крестьянин с дочкой. Каждый день ходила девочка на луг пасти овец. И вот однажды увидела она в траве золотистую змейку, да такую милую. Девочка над ней склонилась и приласкала.
А маленькая кобра и говорит ей человеческим голосом: «Возьми меня к себе жить, я тебя отблагодарю. Только не показывай меня никому». Так пастушка и сделала. Отнесла змейку домой, спрятала и кормила ее молоком утром и вечером, потихоньку от отца с матерью. Время шло, девочка росла и кобра росла. Вот как-то говорит змейка своей подружке: «Проси, мол, отца съездить в город и купить сундук, наряды складывать». Крестьянин любил свою дочь и рад был ей во всем угодить. А потому на завтра же отправился в город и купил большой сундук. Вернулся домой, открыл, глядь, а там полно золота и драгоценных камней. Обрадовался крестьянин, купил земли, построил большой прекрасный дворец, и стали они жить в достатке, а дочери его, которая к тому времени стала прелестной девушкой, не приходилось больше пасти отцовское стадо. Целыми днями играла она с любимой змейкой, которую поселила в новом сундуке. Однажды вечером кобра и говорит: «Приготовь-ка себе на завтра самое красивое платье, потому что поутру начнется в этих местах королевская охота, и принц проедет мимо твоего дома». Так и случилось. Утром выехал принц на охоту со своей свитою и очень удивился, когда увидел перед собой великолепный дворец. Подъехал принц поближе, заглянул в окно, а там девушка, стройная и прекрасная. Тут принц в нее и влюбился. Вышел к нему отец девушки, пригласил в дом и принял всех с почестями и угощением. Погостил принц во дворце и отправился домой, но потерял он покой, потому что всей душой полюбил прекрасную девушку. А кобра и говорит: «Жди, подружка, через 3 дня прибудет сюда король, сватать тебя за своего сына». И опять вышло, как сказала змейка. На 3-й день приехал король со всем своим двором, пожелал взглянуть на хозяйскую дочь. И так она ему понравилась, что он тут же попросил ее в жены своему сыну. Отец девушки с радостью согласился, и назначили они день свадьбы. Вот накануне свадьбы кобра и говорит невесте: «Завтра повезут тебя в город в королевской карете. Посади меня в стеклянный ларец и возьми с собой». Так девушка и сделала. А принц увидал в карете ларец с золотой змейкой и давай с ней играть. Змейка в ларце кружится, танцует, а принц любуется. Совсем немного оставалось пути до королевского дворца, когда завертелась кобра в ларце и давай расти, расти. Треснуло тут стекло, и разлетелся ларец на мелкие осколки. Не успел принц опомниться, как скользнула кобра невесте на грудь и шепнула ей: «Прощай, подружка, вот придет время родиться твоему ребенку. Открой настежь окошко в сад и ничего не пугайся». С этими словами кобра выскользнула из кареты и исчезла. Бросился принц к невесте, спрашивает, не укусила ли ее страшная кобра. «Нет, ваше высочество», — улыбнулась девушка. «Змейка давно уже живет в моем доме и никогда не причиняла мне зла». Между тем доехали они до королевского дворца. В тот же день сыграли веселую свадьбу и зажили молодые очень счастливо.
Окно в комнате принца и принцессы выходило в сад. Часто по вечерам сидели они у открытого окна и ждали, не появится ли золотая змейка. Но она не появлялась. И вот наступил день, когда родился у принцессы малыш. В тот же миг послышалось шипение, и в открытое окно поползла огромная кобра. Все, кто были в комнате, и лекари, и служанки, в испуге бросились вон. А кобра соскользнула к принцессе, которая держала на руках ребенка. Вбежал в комнату встревоженный принц. И что же он видит? Жена его весело улыбается, а рядом стоит хорошенькая девушка и держит на руках новорожденного мальчика. Тут и король с королевой пришли. Девушка и говорит: «Спали с меня злые чары, снова стала я человеком. Теперь бы найти мне своих родителей. Злая колдунья разлучила меня с ними, превратила меня в ужасную кобру». Обрадовались король с королевой, принялись обнимать принца и принцессу. А потом во дворце был большой праздник. И я там был, да только не ел и не пил.